святому благоверному великому князю Александру Невскому помолимся. Святый благоверный великий князь Александре, моли Бога о нас. Скорый помощниче всех усердно к тебе прибегающих, и теплый наш пред Господем предстателю, святый благоверный великий княже Александре, призри милостивно на ныне достойная, многими беззаконий непотребны себе сотворшая, кратцы мощей твоих ныне притекающая, из глубины сердца к тебе взывающая. Ты в житии своем ревнитель и защитник православной веры был еси, и нас в ней теплыми твоими к Богу молитвами непоколебимы утверди. Ты, великое возложенное на тебя служение, тщательно проходил еси, и нас твоей помощью пребывать и коегожда вне же призван есть настави. Ты, победив полки супостатов, от пределов российских он их отгнал еси, и на нас ополчающихся всех видимых и невидимых врагов низложи. Ты, оставив тленный венец царства земного, избрал еси безмолвное житие и ныне, праведно венцем нетленным овенчанный, на небесех царствуешь, и с ходатайствуй и нам смиренно молимся, житие тихое и безмятежное, и к вечному царствию шествие неуклонное твоим предстательством устроено. Предстоя же со всеми святыми престолу Божию, молись о всех православных христиане, да сохранит их Господь Бог своей благодатью в мире, здравии и долгоденствии, и всяком благополучии в должайшее лето, да присно славим и благословим Бога. В Троице святей славим Его, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.